Попробуй еще раз. Но закрой теперь. Кретин. Ой, ебать, дебил, блядь! Че это такой там? Да дебил один нахуй! Че там делаешь? Дебилоид, блядь! Ух, ёб твою мать. Красавец просто вообще. Для вас открылся новый большой банкетный Вот зал. это паскудик летел на. До корпоратива. Кафе «Сиван». Уютно, вкусно и красиво. 2-333.
Задачи, с которыми должна справляться структура с учетом международной обстановки. Ситуация в мире определяет качество и эффективность работы свои особые требования. Нужно уметь действовать в решении, использовать нестандартные, не шаблонные решения. остановиться. В итоге была только освободилось место на платной парковке. Я очень так, понятно, не хочется там деньги тратить, все. Остановилась в итоге на ней, но был дождь, меня, то ли меня парковщик не увидел. В общем, мы убежали без всяких там квитанций, без всего. Обратно возвращаемся, ребенок говорит: мам, посмотри, вот знак, ну, платить надо. Блять-то, сука, ёб твою мать. Категория 6+. Похуй, иначе. Наша. Все, кино не будет. Электричество кончилось. Интересное кино. Ничего. One, two, three,
дороге.